Самый многоступенчатый уход в нашей косметике дает серия ICU. Мы ее разрабатывали совместно с корейцами. Прежде всего именно для россиянок, потому что при ее создании учитывались особенности нашей кожи. И теперь эта серия пополнилась еще одним восхитительным средством. Это жемчужный крем для умывания. Он же такой у меня полупустой, потому что я как получила его в декабре, так я каждый день к нему в руку свою тяну. Даже молочко немножечко подзастоялось из королевской серии. Можно вас попросить освободить помещение? Все, я тебя сняла уже, выходи. Дай. Меня прогоняют. Я хочу сказать, что это очень экономично. Очень экономично. Это очень даже много. И распределяю по пальчикам. Потом эти пальчики так вот в воду. Хрясь. И вот что получается. Уже пена такая. Смотрите, какая. Еще можно было меньше. И прям вместе с глазками. Прям вместе с косметикой. Великолепно это идет. Глазки раздражать ничего не будет. Ой, какая прелесть. Она все пенится и пенится и пенится. Прям как скупилась. Но я хочу показать другой вариант. Увлажним нашу такую вот красивую штучку. И нанесем туда эту капельку. Вот прям капелька. Сбиваем. Как вам такой опыт использования пены? Видите, открыла глаза. Ничего не происходит. Но лучше не повторять. Не сушит кожу, оставляет ощущение свежести, чистоты и увлажненности. Это точно эффективно удаляет макияж, деликатно очищает кожу. Классная вещь.